Еб... Вы не здоровы? Да нет, нормальное кровохарканье. Вот откуда эта хуйня. Ребят, ну это нахуй. Ну, нормальное кровохарканье. Рик Райкер? Ты случайно не сын Блейна и Джули Райкер? Он самый. Как у них дела? Они погибли 9 лет назад. Но в остальном удачно? Ну, вроде не хуёво, да. Спасибо. Да, спасибо. Теперь живу с дядей и тетей. Что ж, как говорится, яблочко от яблони. Надеюсь, не погибнешь, по их примеру.